Просто давайте обязательно. Леонид Буряк навес. И Блохин. Что там, мяч не попал в ворота? Ничего себе. Ну, казалось, что гол стопроцентный. Для того, чтобы забить. Не смотрим. Буряк. Великолепная подача. Очень нацелена на дальнюю штангу. Блохина никто не опекает. Да, мяч попадает в перекладину и отражается в поле. Увы. По головой Даксбахер. И вот, наконец-то, Валерий Лобановский слева. На крайней это штат киевского «Динамо». И запасные футболисты, вот они там справа сидят, видите, да? И там заменен Еремеев. Там же Хлус. И еще футболисты, которые на этом, в этом матче не выходили. Ну, Лобановский, видите, от эйфории-то далек, на самом деле. И он немножко даже напряжен. И после реализовать забитый гол, то наш тренер сказал, что это типичный гол, это комбинация, которая должна быть в арсенале такой команды, как киевская «Динамо», стремительный фланг. Буряк, auch noch einer aus der Großzeit von Dynamo Kiew. Буряк, Ottilia, an die Latte. Das war Glück für die Austria jetzt. Der Ball sprang an die Latte. Wir haben das Ganze hier noch einmal. Concilia hat seine Hand dabei und dann springt der Ball an die Latte. Manchmal auch vier Gegner umringt, das ist die Betreuerbahn. Die Austria. Besson und Bessonov war schnell. Einige Aufregung auf der Bank von Dynamo Kiew. Trainer Lobanovsky springt immer wieder auf. Voimakkaasti Kremet katkaisi ja siinä Neuvostoliiton uusi valmentaja tuossa vasemmalla oikealla. Ja hän on Valeri Lobanovski. MM-kisojen jälkeen valmentaja Konstantin Peskov sai lähtöpassit ja näin ollen Lobanovski, 43-vuotias valmentaja, on ottanut ohjat käsiin. Hän oli kyllä jo mukana myös Espanjassa MM-kisoissa, mutta silloin vain apuvalmentaja. Vaarallinen vapaapotku, Agane Tian. Antamatta. Siinä ei päässyt. Suomalaispuolustus lainkaan tuohon väliin. Ja kuin tuulen nopeasti sieltä sitten tullaan. Ja peli on 1-0. Kun ottelua ei ole edes kunnolla päästy alkamaan. Maalintekijä on numero 5. Thank you.
przecież 44 i biegnące sekundy, zdenerwowany w tle tam Walery Łobanowski, ten pan pokrzykujący w marynarce. No zdaje sobie sprawę z szansy, jaka przed jego reprezentacją. Rozmawia Zbigniew Boniek z Luigi Anolinim, chyba jeden. Patrzy, gdzie jest Włochin. Stoi tam na polu karnym. Dobre wejście Demianienki. I bramka samobójcza, proszę państwa, bramka samobójcza. Oganesian. Hochkonzentriert. Da wäre Lobanowski ganz rechts. Festgehalten von Wieder, keine Frage. Trainer Valery Lobanowski wird nicht unzufrieden sein mit dieser Vorstellung seiner Nationalmannschaft im Hinblick auf die kommende entscheidende Phase der EM-Qualifikation. Blaschin, Buryak und Blaschin. Wieder Freistoßsituation. Und wieder Buryak, Blaschin. Trainer Valery Lobanowski wird mit dem 1:0 nicht unzufrieden sein. Der Mann, der nach der Weltmeisterschaft die Auswahlgeschicke in die Hand genommen hat, jahrelang Clubtrainer bei Dynamo Kiew. Oganesian. Und das war ja ein... toller Schuss. Da gab es nichts zu halten. Schauen Sie. Da kann man wirklich sagen, ein würdiger Einzelbeitrag zum großen Sportfest hier, den dieser kleine 1,72 Meter große Mann aus Armenien geleistet hat. Ein wunderschönes Tor. Wir registrieren die 36. Spielminute. Ganz rechts, Valery Lobanowski. Está bem colocado, vamos ver de novo. A não conseguir o corte Inácio, e repasse como a coisa aparece ali. O Ganesi ainda ali em boa posição, mas iniciamos aqui o banco da equipa soviética, o Lobanovski, lá na ponta, do lado de lá. Muito, demora muito, já está o Lobanovski, paciente. Before the end. That's enough to bring it in. OK.
gleichen Hörer was von Reuten. Если думать о «Динамо» Циркиева как о закоренелых националистах, то вывод о пожертвованном чемпионате весьма самозрительный. Но это хорошо ящерице. Она может пожертвовать хвостом, чтобы спасти все остальное. А киевскому «Динамо» очень, очень и очень дорог этот маленький хвостик сезона. И уставшие рационалисты дерзают в области иррационального. Таких бы игр. Лобановського читать з вами щирий атакуючий футбол, який сповідує тренер москвичів Едуард Малафеєв. Чемпіонами країни. Чекаємо. Крутников очень быстро мяч на угловой, но в это время раздался свисток арбитра. Матч окончен со счетом 2-1. Киевский «Динамо» выиграл у своих московских одноклубников. В 12-й раз установил рекорд, завоевали звание чемпионов Советского Союза. Ну, ликует стадион, все это понятно. Мы поздравляем киевлян с большим успехом и желаем им новых, достойных, самой высокой похвалы московские «Динамовцы». А мы на этом закончим наш репортаж. Режиссер Тамара Ремзяева, комментатор Владимир Москаченко. Всего доброго. Пока, конечно, условий для того, чтобы здесь, вот на этой скамейке запасных, было особо радостное настроение, нет никаких. Здесь только попытки забить гол престижа все-таки. Но «Спартак» вот такие варианты не устраивает. Очень мощная защита действует. Очень много игроков в защите. Там впереди практически только Шмаров был. Вот он, вы видите, возвращается здесь. Здесь свободный в этой точке поля. Не желая отдавать сопернику, ну, ни малейшей частички преимущества, спартаковцы будут защищаться до конца. Вижу, как стерегут самых опасных игроков «Динамо». Вот удар коварный, трудный очень для вратаря, и Черчесов пропускает мяч. Забит гол от престижа очень сильно. Вот. Девятый номер Томас Долл. Вот почему произошли серьезные изменения. Все арбитры из Шотландии. Комиссар матча, представитель Европейского союза футбольных ассоциаций Доминго Августин, Испания. Наши в атаке идет круто, опасный момент. И мяч влетает в сетку ворот. Сборная Советского Союза открывает счет. Очень важно, и общественное мнение сбрасывать со счетов нельзя.
Конечно, футболисты ГДР пытаются это понятно как-то изменить и ход поединка, результат встречи, улучшить его для себя. Но наша команда играет по-прежнему собрано, с настроением, и шансов пока у соперника меняет активную защиту, прессинг, моментально атакует соперника уже на его половине поля, у штрафной, и вот его гол Литовченко, его коронный удар, как раз результат вот этой игры, той тактики, которая избрана была перед, значит, на эту игру, так скажем. Потому что наши, потеряв мяч, тут же вступили за него в борьбу, вот, отобрали, и пока обескураженный соперник разбирался, что к чему, последовал мощный удар Литовченко в дальний угол, и мяч в притирку, посмотрите, со штангой, чуть-чуть даже, знаете, как говорят футболисты, мяч с ноги свалился, а потому получился такой удар под названием «Сухой лист», ну, удар не берущийся, а в итоге 20-я минута, 2-0 впереди сборная Советского Союза, это уже, наверное, произнесу банальное, серьезная заявка на победу, хотя впереди еще очень много-много времени. Никита Палыч, так начальник сборной Советского Союза.